Кассация. То есть если суд второй инстанции это суды апелляционные, то суды третьей инстанции называются кассационные суды. А можно уточнить? Да. Я... Конечно. Административные, апелляционные, по-моему, они... Ну не только на область распространяются, а еще... Все и... правильно, да. И, наверное, Потому что мы из... Мелу... дела возили вот в Харьков. Все и правильно. И Точно так же и в хозяйственных, и в административных судах. Апелляционных судов, вот если, например, суды местные, местные суды и апелляционные. Вот у нас 27 областей, ну 25 областей плюс Киев и АРК Крым, у нас, соответственно, и 27 апелляционных судов. Вот. Отдельно у нас вот на каждую область свой суд, кроме этого Киев отдельный суд, э -э Севастополь отдельный суд, ну и Крым как область автономного республика, там тоже суд. ну временно он пока и не функционирует, вы знаете, в связи с известными событиями. Крымским, по-моему, 270 судьям подозрения будет оглашено. Это тех, кто предал нашу Родину, тех, кто не переехал на материковую... Украину, в принципе, каждого судью, который выезжал с Крыма, ему нашли место работы. Будь то в Николаевской области, кого-то в Киев перевели. А вот, ну, извините, слов из песни не выкинешь, а вот предатели Родины. Вот сейчас я прокуратура на всех их возбудила дела, и им будет вручено, как только они приедут в Украину, им будет вручено подозрение. Поверьте, приедут, вернутся. Половина из них владельцы пароходов, теплоходов, квартиры, домов, на территории Украины, в Киеве. И бывают даже такие семьи, когда она, судья, осталась работать там, на оккупантов, а ее муж, ее ребенок спокойно живут в Киеве, учатся в вузах. И живут в ее квартире, да? Да. Или да. Совместно да. И тут уже вопрос генпрокуратуре. а что вы полтора года делали?